нормально. я бы вручила доверие. Спасибо. Как мать, я вас прошу, а как избиратель, даю наказ, баллотироваться в Верховную Раду. Я, не принимаю, отвечаю, фунтую сейчас. Дело в том, что у нас, у нас первый человек, который до выбора сказал, я не сбрешу, я на него перешла, и говорю, сынок, а не сбрешешь? Каже, нет, не сбрехал. Дальше, дальше. Второе, ни один наш кандидат не давал свой мобильный телефон. Манчаров дал мобильный телефон. Я ему иногда звоню, отвечает. Да, со мной телефон. Телефон тоже самый. Гончаров сделал для нас Спасибо. и будет делать. Кладай не бреше. Не крадай не Бреше. Вот. Значит, наша... пожалуйста, коментируйтесь на наших подруги, Верховную Раду.